В работе грузовой эвакуатор. Изготавливаем ящик для строп и цепей. Вырезаем металл, гну его на ручном листогибе, подготавливаю стяжки для рамы. Вот такой получился у нас ящик. Изготавливаем каркас, делаем каркас, режу лист и гну на листогибе крышку цельную. Ящик с перепадом высоты, чтобы вода стекала. Грунтую и крашу автомобильную краску, монтирую стяжки. Ну и долгожданный момент — это монтаж этого ящика. За работу взял 22 тысячи. Ставим лайк и подписываемся.